Здравствуйте, мы с вами сейчас находимся в имитации Тахти-Сангини, который был сделан на основе археологических раскопок наших археологов. И сейчас этот зал, в котором мы с ним вместе находимся, составляется из 3 залов, 3 зала и 1 коридор. Здесь в коридоре с правой стороны у нас было расположено изображение самого короля, который был сделан полностью по остатки находкам археологических раскопок. Обратите внимание на образ самого короля, и он во время общения со своими войсками. И даже корона короля, которую вы видите, была сделана полностью по находке, потому что на территории Таджикистана также была найдена корона, которая относится первых веков до нашей эры и первых веков нашей эры. Здесь представлена копия вот этого короны. А также была найдена серебряная маска. Обратите внимание, маска это царя Ахеменидов. У нее здесь четко можно видеть то, что волосы и его борода были кудрявыми. А с другой части нашего зала, который здесь предоставлен, здесь изображение войсков бактрийцев, которые боролись против Александра Македонского, греков, например, греческих войсках. И здесь у нас полностью представлена вот эта армия, которая половина из них на лошадях, половина вот эти те, которые боролись пешком. А также здесь на главе 2 великих полководца, потому что на территории Таджикистана, когда Александр Македонский переходит на территорию Таджикистана, с южных части полководцем был Катан и Астан, а с северной части был Спитамен. И также после того, здесь в нашем музее есть голова Спитамена, которая была сделана по работе великого греческого скульптора, и здесь у нас представлена голова Спитамена, великого полководца. И с нижней части также представлены орудия труда, которые были найдены в самом Тахти-Сангине. Они по дизайну отличаются и по размеру, который есть у этих оружий. А также было найдено вот шлем. Шлем войсков относится к Кушанскому царствованию. И хочу отметить, что в том зале, в котором мы сейчас находимся, относится не только к одному периоду, а 5 периодов охватывает. Потому что здесь начинается с 5 веков до нашей эры до 2 веков нашей эры. И также здесь у нас представлено, охватывает периодов Ахеменидского государства, Александра Македонского, селевкидов. И период после селевкидов называется греко-бактрийским периодом и также Кушанского периода. Обратите внимание, вся архитектура, которая была сделана по археологическим раскопкам. Вот, например, каменные полы, колонна, которую здесь вы видите, и вся вот эта имитация. Сейчас мы уже находимся во 2 зале имитации Тахти-Сангина, в котором нарисовано изображение борьбы греков с нашими войсками, бактрийскими войнами. Обратите внимание, насколько шикарно сделана уникальная находка, потому что здесь мы видим отличительные черты наших войсков от греков. И здесь, в этом горбе, имеют 2 великих наших полководцев. Катан, который имел очень такую сильную, мощную стрельбу по лукам, и та же Астан, который имел очень хорошо воевать с мечом. И здесь у нас на этом картине представлен образ одежды этих войсков. Наших бактрийцев, они одевали полную одежду, и у них были вот головные уборы, которые отличаются. И насколько шикарно сделала вот эту картину наш художник, то что некоторые черты отражения вот этих изображений, которые выделяются от картины, такие как вот мечи, шити, вот часть руки, и также вот меч и головы даже этого коня, который выделяется с картины, большей части вызывает зрительский взгляд на именно эту картину. Здесь изображено у нас городище Тахти-Сангина. Обратите внимание, городище Тахти-Сангина, которые разделяют у них 2 река. Здесь мы видим четкое слияние 2 больших рек. Пенского и Вашской реки, которые слияются и создают реку Амудари. И здесь была та часть реки, которая была в основном очень тихой, и все торговцы перешли через эту реку. И также здесь наряду был большой, как бы сказали, городище Тахти-Сангина, через который проходили торговцы. И здесь в этом самом площадь, которая охватывает 75 гектаров, и здесь в этом
Городище было два выхода. С одной части, где зашли все эти торговцы, с другой части, которые выходили. Помимо того, что они выходили, здесь был один храм. Храм назывался храм Оксуса, потому что река, которую мы сейчас называем Амудари, раньше его называли река Оксуса, так как здесь идет в основном части, составляет эту реку Вашская река, поэтому на греческом переводе на греческого языка Вашская река называется Оксусом. В основном в этом храме все торговцы, которые перешли через эту дорогу, оставляли свои лучшие товары в честь жертвоприношения, для того, чтобы у них было хорошее дальнейшее развитие в торговле, а также самое главное, чтобы они перешли через эту реку, через реку Большую Амудари, проехали очень тихо, без никакого ущерба. Сейчас мы находимся уже в третьем нашем зале, где изображена полностью одна из комнат самого храма Оксуса. И здесь основной зал этого храма, так как здесь ожигается вечный огонь, и здесь есть два человека, которые защищают и строго смотрят за то, чтобы огонь не погас. И также у них, обратите внимание, есть священные палки, которые строго защищают, чтобы огонь их не погас. А полностью имитация всего этого храма, который вы здесь видите, все были сделаны после археологического раскопок, который было найдено на монетах все это изображение после того, как восстановили вот эту часть этого храма. А также здесь, как мы сказали, в храме были жертвоприношения. После того, как торговцы хотели перейти через реку Амударю, здесь они принесли свои большие жертвоприношения, и здесь у нас сделана часть этого храма, потому что торговцы оставляли свои лучшие товары. Это в основном были золотые и серебряные изделия. Обратите внимание, вот это все находки, которые сейчас известны как Амударийский клад, и клад Оксуса известен всему миру, здесь сделана вот эта часть этого клада. Также мы сейчас уже находимся в коридоре Тахти-Сангини, который здесь расположены все находки, которые были найдены в Тахти-Сангини и в других частях нашей страны. Обратите внимание, здесь вот у нас изображены шкатулки, которые были положены именно украшения. Здесь у нас изображены различные фрагменты, которые были сделаны из костей, и даже флейты, которые были изготовлены из костей, а также статуэтка. Статуэтка, которая показывает великое качество наших мастеров, скульпторов того времени, потому что здесь удлиненное платье, которое есть, и раскатые по платью, которое можем видеть, потому что эта скульптура относится от 3-2 веков до нашей эры. И есть легенда, что это статуэтка Кары, вечной молодой женщины, которая есть в греческом мифологии. И другие наши находки, которые здесь представлены, все эти находки с нашей страны и самом Тахти-Сангини. Как мы сказали, здесь находки, а здесь другие части находок, которые были найдены на территории Таджикистана и сейчас находятся в других наших музеях. Вот эта часть золотых изделий, которые были найдены именно в самом Тахти-Сангини, здесь у нас изображение ангела любви, здесь у нас изображение различных других сувениров, которые есть, и также вот это ожерелье, которое показывает, по многим легендам, говорит что это Зардуш, как мы знаем перевод именно Зардушта, имеющего желтого верблюда, и здесь у нас представлен сам Зардуш со своим верблюдом. И другие уникальные находки самого Тахти-Сангина — это большая часть различных изделий, которые сделаны именно резьбы по кости. Обратите внимание, здесь уникальные находки, которые были говорить и сообщать о развитии великого мастеров того времени, которые были сделаны, различные изображения и различные узоры. И уникальная находка этого всех костяных орудий именно лицо самого Александра Македонского, которое было сделано из одного маленького находки, которая была найдена, и она в основном части была именно на мечей, которые было, у них рукава украшены были именно из костей, и там было на маленьком части изображена лица самого Александра Македонского. И дальше мы видим черт лица этих людей. Вот здесь у нас представлена черт лица греческого человека, да, и также здесь это бактрийский человек, которые жили в этих территориях, и также различные другие находки. И здесь в конце вы видите именно статуэтка большого казана, который использовался для больших мероприятий, и здесь в этом части зала у нас представлены находки с этого казана, который был найден в самом Тахти-Сангине.
И также у нас в музее есть макет самого Тахти Сангина. Это основная часть этого храма Оксуса, который был. Обратите внимание, то, что есть удлиненный коридор, и сам вот этот четырехугольный, это та комната, где ожигался вечный огонь, который мы вам предоставляли в имитации Тахти Сангини. И здесь, обратите внимание, колонны, да, через выход, которые заходят люди, у нас две оригинальные позиции этих колонн. Вот, они сделаны, обратите внимание, они сделаны на высокого качества, потому что здесь обработки таких больших камней тоже не было простым работам. И также у нас фотографии здесь висаны, фотографии основного сейчас, в каком позиции находится сам Тахти Сангин, здесь на картинах у нас расположено, где вы можете все это посмотреть.